Здравствуйте, самые лучшие зрители! Меня зовут Полина. Всегда говорю, зачем откладывать на завтра то, что можно съесть сегодня. Поэтому сразу же используем лоскутки, обрезки, которые остались после предыдущих работ. А то они лежат, место занимают. Ни богу свечка, ни черту кочерга. И еще у меня нашелся кусок ткани непонятной расцветки с крупным рисунком. Показываю вам своего незаменимого помощника. Это самодельный приставной столик. Надо, чтобы все полотно лежало ровно, на одной плоскости с игольной пластиной. Работу начинаем с центра. У меня в работе и длинные полоски тканей, и элементы, сшитые из нескольких кусочков. Сейчас мы их все просто пришиваем. Все цветные в одном месте. Не думаем ни о рисунке, ни о подборе цвета. Просто шьем и шьем. Такая швейная медитация. Техника крейзи. Пришили, отогнули, закрепили, прошили еще раз. Девочки, вы заметили, в какое удивительное время мы живем? Сидя дома, мы можем многое узнать, много чему научиться. И шить, и вязать, и готовить. Девочки, я думаю, вы со мной согласитесь, что очень важно разнообразить свою жизнь и находить себе занятия по душе. Сейчас мое новое увлечение – это рисование. Я записалась на бесплатный 3-дневный марафон по обучению рисованию в школе Матита.
И вот на первом уроке показываю такие результаты. Хотя я раньше никогда не рисовала. Все материалы получила на сайте Матита бесплатно. Автор курса Егор Матита. Художник-педагог с преподавательским стажем больше 8 лет. Вы же понимаете, что можно быть хорошим художником, а уметь доступно и понятно научить рисовать других людей – это особый талант. Егор рисует с детства, обучался в школе искусств, закончил Московский архитектурный институт, а сейчас он основатель школы рисования «Арт Матита» в Москве, автор книги «Портреты карандашом. Техники достижения фотореализма», сертифицированный арт-терапевт. На первом уроке я рисовала котенка. Показала результат всем своим знакомым. Если вы хотите отвлечься, успокоиться или просто расширить кругозор, то я от всей души рекомендую школу рисования «Арт Матита». Скоро там будет бесплатный прямой эфир, где за 3 урока научитесь рисовать. Ссылку я оставлю в описании под видео. Переходите, пожалуйста. Мне очень понравилось. Понравится и вам. Когда вся основа заполнена, тщательно ее проутюживаем с паром. Потом подравниваем и отрезаем лишнюю ткань. Получилась яркая цветная заготовка. И что же с ней делать? Такой излишне пестрой. Попробуем поиграть на контрасте. Добавим черно-белую гамму. Со всех сторон обошьем черной тканью с белыми горошинками. Сначала обшили 2 коротких стороны, потом 2 длинных. А потом продолжим работу белой тканью с серым и черным узором. Чтобы красиво оформить нашу салфетку, возьмем кусок синтепона и кусок ткани для обратной стороны. Сверху уложим красивую лоскутную часть. Все сколем булавками и прошьем по периметру, оставляя отверстия для выворачивания. После этого срежем лишнюю ткань в углах и все вывернем. Тщательно расправим и подтянем ткани. Затем, начиная от середины, сколем все английскими булавками для квилтинга. Они изогнутой формы. И можно сразу же обозначить линии стежки. Центр мне хочется прошить параллельными линиями, ромбами, а по краям сделать просто пухлые рамочки. У меня есть специальная лапка для параллельных строчек. Первую строчку наметим по линейке водорастворимым маркером, а последующие строчки будем прокладывать, ориентируясь на края и линии на лапке. Размер салфетки получается не очень большой. В готовом виде 35 на 44 сантиметра. Поэтому можно смело работать, ничто не мешает. И получилась у нас прекрасная салфетка ланчмат.
выполнено в стиле абстракционизма. Где верх, где низ, не поймешь, но красиво и загадочно. Можно повесить на стену вместо картины. Знаете, не помню, с каким именно художником произошел этот случай. При монтаже его выставки рабочие повесили одну из его картин вверх ногами, а сам автор сначала этого не заметил, а потом еще и одобрил. Так его произведение стало выглядеть гораздо лучше. Девочки, дорогие мои, вы же понимаете, что я дала вам идею. Шейте, творите, вытворяйте. Ставьте классы, пишите комментарии. С вами была Полина. Всем пока-пока и до скорых встреч!